Девочки, всем приветик. Меня, конечно, переполняют эмоции, потому что с утра я получила такое маленькое сообщение. Маленькое, но сколько в нем смысла. До глубины души. Мне прям аж трудно дышать, но я все больше и больше понимаю, что наше дело правое, мы на правильном пути. И еще раз... Мы сами себе доказываем, что мы что-то значим, что мы еще способны принести какую-то пользу. У меня, если честно, вообще нет слов. Просто нет слов. Вам большое спасибо. Всем. Передаем благодарность за оказанную гуманитарную помощь крыловчанам и подписчикам канала «Наша Юляша». Спасибо большое за то, что вы с нами. Победа будет за нами.